В университете профессор задал своим студентам вопрос. Бог создал все, что существует? Один студент смело ответил. Да, создал. Если Бог создал все, спросил профессор, то он создал и зло? Студент замолчал, не зная, что ответить. Профессор, довольный собой, объяснил. Видите ли, Бога не существует. Если бы Бог существовал, он бы не допустил существования зла. Другой студент поднял руку и сказал. Могу я задать вам вопрос, профессор? Конечно ответил профессор. Студент поднялся и спросил, ⁇ Профессор, холод существует? ⁇ Что за вопрос? ⁇ Конечно существует! ⁇ Тебе никогда не было холодно? ⁇ Студенты засмеялись над вопросом молодого человека. Молодой человек ответил, ⁇ На самом деле, сэр, холода не существует. ⁇ В соответствии с законами физики, то, что мы считаем холодом в действительности, является отсутствием тепла. Человек или предмет можно изучить на предмет того, имеет ли он или передает энергию абсолютный ноль, 460 градусов по Фаренгейту, есть полное отсутствие тепла. Вся материя становится инертной и не способной реагировать при этой температуре. Холода не существует. Мы создали это слово для описания того, что мы чувствуем при отсутствии тепла. Студент продолжил. «Профессор, темнота существует?» Профессор ответил. «Конечно, существует». Студент ответил. «Вы опять не правы, сэр темноты также не существует. Темнота в действительности есть отсутствие света. Мы можем изучить свет, но не темноту. Мы можем использовать призму Ньютона, чтобы разложить белый свет на множество цветов и изучить различные длины волн каждого цвета. Вы не можете измерить темноту. Простой луч света может ворваться в мир темноты и осветить его. Как вы можете узнать, насколько темным является какое-либо пространство? Вы измеряете, какое количество света представлено. Не так ли? Темнота – это понятие, которое человек использует, чтобы описать, что происходит при отсутствии света. В конце концов, молодой человек спросил профессора, «Сэр, зло существует». На этот раз неуверенно профессор ответил, «Конечно, как я уже сказал, мы видим его каждый день. Жестокость между людьми, множество преступлений и насилия по всему миру. Эти примеры являются ничем иным, как проявлением зла». На это студент ответил, «Зла не существует, сэр, или, по крайней мере, его не существует для него самого». Зло – это просто отсутствие Бога. Оно похоже на темноту и холод, слово, созданное человеком, чтобы описать отсутствие Бога. Бог не создавал зла. Зло – это не вера или любовь, которые существуют как свет и тепло. Зло – это результат отсутствия в сердце человека божественной любви. Это вроде холода, который наступает, когда нет тепла, или вроде темноты, которая наступает, когда нет света. Бог или добро является основой всего, а зло – это отклонение от этой основы. Профессор сел. Этим студентом, по слухам, был Альберт Эйнштейн. А какие еще вы знаете объяснения существования Бога? Будем рады узнать ваше мнение в комментариях. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на наш канал, нажать на колокольчик и выбрать о все. Ставьте нравится лайки, большой палец вверх. Пишите комментарии, поделитесь видео с друзьями. Пусть видео о хорошем и полезном смотрит больше людей.